Всем привет, голубятники! Сегодня 28 февраля. Вот нахожусь у себя в племенном, как сказать, чердаке в голубятне. Второй этаж. Вот собрал здесь 7 пар племенных. Голубятня гудит. Здесь вот пиздец. Война за гнездо. Красноголовый с белым, блядь, бьются не на смерть, не на жизнь, а на смерть. Голубчонки сидят. Вот это вот беленькая, вот того белого. И вот красноголовая сидят, наблюдают, блядь. Голубя бьются. Голубя не гудит. Все почистил, постелил сенца, соломки им. Чистота. Гнезда он таскает. Уже. Здесь еще только 6 пар. Пара черноголовых снеслись на первом этаже. Пока не буду их оттуда убирать. Пусть выведут, пекунят, потом уберу. Но эти бьются, я не знаю, что я уже, блядь, и выкидывал, и раскидывал, бесполезно. Вообще это белого лысого было гнездо. А он пока сидел, парился с голубкой, красноголовый. Занял его место. И вот сейчас, короче, не знаю, пусть нахуй победит сильнейший. Вот 6 пар у меня. Пара черноголовых. Потом желтоголовая с красноголовым. И пара чубатых красноголовых. И 3 пары белых. Ладно. Ну и чё, кто победил? Тут мне звонили пока. И этот не в гнезде что-то, блядь. Это я вот нового купил. И тот ушел. Вон он. Нет. Где он? Вон он, блядь. Нет, не он. А, вот он сидит. Это голубина офигенный. Бьет, летит, прям вообще столбы такие. Это сын однокрылого у меня, который однокрылый голубочек белый на первом этаже. Я его спустил, жалко убивать. Такой вот вроде красноголовый взял вверх. Или может быть просто боятся, пока я по телефону разговаривал. Ну, давайте. Не деритесь. Гнезд всем хватит. Что драться, садитесь, неситесь, выводите. Вы у меня самые лучшие из лучших остались. Так что давайте. Сезон начинается. Но в этом году рано сезон. Февраль месяц. Никогда такого не было. Голубятня гудит. Ладно, всем привет голубеводам. Подписывайтесь, смотрите, ставьте лайки. Ну что еще сказать. Не болейте. Скоро весна, лето. Разводите, любите голубей.